Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Я очень впечатлена этими булочками и сегодня хочу их приготовить с вами. Они получаются очень воздушные, нежные и необычайно красивые. Я всем желаю удачи на кухне. Давайте начнем приготовление. Для начала приготовим тесто. 130 мл молока. Теплого отправляем в емкость. Сюда же добавляем 50 грамм сахара, Сюда же добавляем 4 грамма сухих дрожжей. Молоко у меня где-то 35 градусов. Все смешиваем. Если дрожжи у вас свежие прессованные, то в 3 раза больше. То есть где-то 12 грамм. Так, я буду дрожжи проверять на активность. Поэтому мы смешали только молоко, дрожжи и сахар. Накрываем либо пленкой, либо крышкой. И дадим минут 10-15 расстояться дрожжам. До образования шапочки. Посмотрите, как у нас надышали дрожжи образовалась небольшая пенка. Сюда же добавляем одно яйцо и желток и белок вместе. И сюда же добавляем 10 грамм сухого молока. И нам это надо все смешать до однородности, чтобы не было комочков. Готово. А теперь добавляем муку и соль. 300 грамм пшеничной муки. Просеиваем в емкость. Обязательно нужно просеивать. Мука становится невесомая, легкая, насыщается кислородом. Выпечка будет очень хорошая. Готово. И сейчас замешиваем тесто. Тесто не нужно забивать мукой, так чтобы наши помпушки получились очень нежные. И сейчас будем добавлять соль. Сюда же добавляем 3 грамма соли и 40 грамм сливочного масла. И сейчас нам нужно хорошенько тесто вымешивать. Минут 5-7. Масло у меня 82% жирности, комнатной температуры, так чтобы оно лучше смешалось с тестом. Сначала оно сейчас начнет у нас делиться на кусочки, а потом начнет собираться. В конце замеса можем немножко добавить растительного масла. Совсем чуть-чуть. Теста у нас не так много, поэтому много масла не нужно. Вот посмотрите, тесто липнет, просто его нужно хорошо вымесить вымешиваем его. Так образуются волокна в тесте. Булочки потом будут очень нежные и волокнистые. Вот как только вы увидите, что у вас уже тесто начинает округляться, посмотрите, какое оно, уже сейчас можно добавлять немножко растительное масло и завершать замес. Сейчас тесто соберется очень хорошо. Все, тесто наше готово. Посмотрите, какое оно нежное-нежное. Руки немного растительным маслом смазала и на расстойку. Накрываю крышкой, либо пленкой и дам расстояться тесту 2 часа. Каждые 30 минут буду обминать. Наше тесто готово. Разделываем его. На рабочую поверхность немного растительного масла. Растираем и выкладываем тесто делим тесто на 6 частей. У меня тесто получилось весом 587 грамм. Я разделила на 6 кусочков по 97 грамм. Скатываем шарики. Тесто прекрасно работает. Посмотрите, какое оно податливое. Не прилипает слегка, совершенно. Если сильно прилипает, смажьте растительным маслом руки. И сейчас сразу будем формировать булочки. Красивые и декоративные они у нас получатся. Сразу подготавливаем противень. На абсолютно сухой противень выстилаем пергаментную бумагу. У меня хорошего качества, силиконизированная. Если у вас не очень хорошего качества, обязательно промаслите растительным маслом. Рабочую поверхность немножко подпыляем мукой. Шарики наши должны быть идеальной круглой формы, если мы хотим, чтобы у нас получилось очень красиво. И сейчас мы прокатываем еще раз булочки. На руках у нас немного мука. Вот такие круглые они должны быть. Тогда форма получится очень красивая. И теперь слегка вот так мукой, так чтобы у нас не прилипало. Делаем вот такой узелок, сильно не надавливаем серединке. И сейчас придаем тесту красивую форму тыквы. Так, сейчас я подровняю, так чтобы было красиво. Отрезаем все лишнее. Вот такая заготовка, и перекладываем ее на процвень. Протягиваем посередине. Не делаем узелок, а просто скручиваем веревочку, переворачиваем. Можно протянуть через эту веревку и дальше, чтобы у нас получились красивые дольки. Вот такая красота. Немножко подпылено мукой, чтобы вам удобно было работать. Сильно не надавливаем, слегка. у нас уже последняя булочка, сформировали. И перекладываем сейчас все на противень. Выкладываем на противень на расстояние. Они у нас еще будут расстаиваться 30 минут при комнатной температуре. Накрываем пленкой, полотенцем и дадим 30 минут расстояться. Булочки у нас расстоялись, и мы сейчас добавляем к одному желтку одну столовую ложку молока. Все хорошо смешиваем до однородности. Готово. И сейчас смазываем наши булочки, так чтобы был красивый колер. Все делаем очень деликатно, сильно не травмируя. Если вы смажете просто желтком, у вас колер будет очень яркий. Духовку я уже включила. Выпекать будем в хорошо разогретой духовке. На 180 градусов включила духовку. Включила вверх-вниз. Выпекать будем при 180 15-20 минут. Смотрите по особенностям вашей духовки. Отправляем в духовку. Посмотрите, какие они у нас получились. Пропеклись, очень легкие. И сейчас мы им дадим остыть минут 20. И потом будем удалять веревку. Вот у нас булочка. Начинаем с верхней части убирать веревочку. Вот посмотрите, оно пропеклось очень хорошо. И с этой стороны ни в коем случае не начинайте. Вот именно с верхней части. Срезаем узелок верхний. Ну, во-первых, булочкам надо дать обязательно остыть. Вот так вот мы освобождаем. Если вы не дадите остыть, то тогда веревка будет тянуть волокна и разрушит вашу булочку. Острым концом вот так. Прорезаем. Освобождаем вот таким вот образом, чтобы видеть, где у нас веревочки. Лучше, конечно, для такой булочки веревку брать потоньше. Теперь мы переворачиваем и теперь каждую по ее дорожке вот так протягиваем аккуратно. Не торопимся. Каждую до конца не тянем, а вот в серединке потом уже будем изымать угол. Тогда, когда мы уже с вами каждую дорожку вот так освободим, там где запеклось. Вот так деликатно тянем в эту сторону и фиксируем булочку. И вот так аккуратно извлекаем. Вот у вас, видите, нижний узелочек, он прикипел. Его практически не видно, а сверху прекрасно видно. Тыковка тоже такая вот немножко кривенькая, как настоящая. И сейчас мы вот сначала верхний узел вот так вот освобождаем. Там, где мы уже отрезали. И сейчас аккуратненько Если вы начнете тянуть, она разрушит всю вашу булочку. Поэтому сейчас вот мы вот убедились, что мы все веревочки вот так вот освободили. И сейчас нижняя часть тянем к центру. Вот так аккуратно. Руками зафиксировали булочку и тянем к центру аккуратно. Вот вы убедились, что вы все швы проработали. И вот так последний штрих. Все, освободили от паучка. И вот наша тыковка. И сейчас будем оформлять. Итак, дорогие друзья, булочки получились очень красивые, нежные, ароматные и вкусные. Всем настоятельно рекомендую их приготовить. Особенно они вкусные с холодным молоком. Просто наслаждение. Если понравилось видео, ставьте лайк. Поддержите наш канал лайком. Ваша подписка, лайки и комментарии помогают процветанию канала. Делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч на канале. Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока.